Спасибо тебе большое. Ты в порядке? Да, это просто маленькое недоразумение. Это меня не интересует. Ты, наверное, не знаешь, в чем дело. Ты и так в прошлый раз... Ты убила мою собаку. Прости, ради бога, я готова на все, чтобы искупить свою вину. Не нужно. Насколько я вижу, тебе и так приходится несладко.